Фест, но оставшись все таким же неспортивным, с тем же самым уровнем игры. Опять почему-то пошли разговоры, что он хороший футболист. Я не понимаю, с чего они вдруг начались. Потом его неожиданно продали из Локомотива в Анжи. У некоторых болельщиков Локомотива почему-то бомбануло. Хотя было очевидно, что его надо продавать, особенно когда был куплен Денисов, который в 10 раз лучше краек. Пусть жалко, что у него паспорт узбекский, к сожалению, да, но я думаю, что уже никто в Локомотиве не скучает. И